Всем привет! Сегодня у нас выпуск будней сервиса. Речь пойдет об автомобиле Lada Largus с ВАЗовским мотором. Друзья, вы просили снимать как можно больше будней сервиса, много комментариев по этому поводу. Отличный случай, подвернулся, чтобы немного рассказать о таких достаточно неявных стуках, которые могут проявляться при повороте на кочках. Речь у нас пойдет больше о подвеске, о передней подвеске. Здесь у нас есть интересные как раз моменты по некоторым элементам, которые не явно проявляются на дефектовке, на стандартные раскачивания колеса. Но я сейчас все подробно расскажу, как правильно выявить, что нужно поменять, чтобы убрать так называемый стук на поворотах, на кочках. То есть выворачиваем мы руль, едем по кочкам, слышим серьезный какой-то нечастый, непостоянный стук. Сейчас все детально рассмотрим. Поднимаем машину. Итак, вот по классике берем колесо, раскачиваем по горизонту. Ни люфта, ни звука нет. По вертикали все четко. То есть, на первый взгляд, подвеска в идеале. Идем на ту сторону. Ни люфта, ни стуков нет при тех же манипуляциях. Теперь ныряем под машину. Когда шаровые только начинают люфтить, правильно их отдефектовать можно лишь раскачав рычаг вверх-вниз. Берем за рычаг двумя руками и слышим характерный стук. Слева он есть, смотрим справа. Справа то же самое. Шаровая также может на поворотах вам давать вот этот нечастый стук, так как у нас колесо при вывороте меняется в углу, соответственно шаровая тоже у нас изгибается, может даже переставать стучать иногда на поворотах, может в каком-то диапазоне начать простукивать. Вот смотрите, жалоба клиента была именно на стук при поворотах. Шаровые, они даже больше по прямой у вас на больших кочках, на перекатах таких бук-бук, глухие стуки. К тому же клиент жалуется на то, что у него машина стала менее управляемая, то есть она как бы догоняет руль, то есть у него пропала острота руля, машина управляется не так, как было, то есть чувствует изменения, поэтому мы обязаны просто проверить еще по рулевому управлению все элементы. Рейку раскачивать желательно брать за две тяги, раскачивать вот именно на такой перекос. Вот я взялся. Рейка вообще идеально. Люфтов в наконечниках, в тягах на первый взгляд тоже нет, так как мы раскачивали колесо по горизонтали. Я сейчас покачаю по горизонту еще раз колесо, посмотрите на наконечник. Стоит мертвый, все хорошо, никаких люфтов не наблюдается. Но если я прожму его рукой, вот таким образом, причем я усилия особо не прилагаю. То есть у нас там пружина, которая поджимает манжет. Сейчас возьмем, подожмем стойкой наконечник. Так, сейчас я немного тягой приподниму наконечник к кулаку. Вот он подошел. И раскачиваю по горизонтали. Я ощущаю люфт, и мы видим, что наконечник начинает болтаться. То есть такой наконечник при данном описании проблемы и жалобе клиента обязательно к замене. Он будет на кочках, на поворотах, обязательно будет давать стук. Это проверено на 100%. Идем на правую сторону. Думаю, следует отметить, что на машине пробег всего 55 тысяч, и, по-моему, это первая замена будет шаровых и наконечников. То есть, в принципе, более-менее нормально. Хотелось бы, конечно, больше. Ну, в общем, сейчас мы их будем менять. Обязательно пару кадров ставим по замене, но я думаю, уже у нас много материала. Обязательно переходите по подсказке, если вам нужно посмотреть, как менять шаровую на данном автомобиле, либо наконечник. Все это будет у нас, либо в описании. Но мы обязательно распилим наконечники, конкретно вот эти, которые у нас прожимаются, и покажем, что там случилось с ними. Ну и шаровые разберем заодно, тоже просмотрим. Также мы здесь будем менять масло в двигателе, масло в коробке. И, соответственно, я думаю, будет очень актуально показать вам смету на весь ремонт, на запчасти, что сколько вышло для данного ремонта, чтобы было на что опираться вам в будущем. Поэтому не забудьте поставить лайк и смотрите обязательно дальше.
Естественно, первым делом мы будем сливать все жидкости, и пока они сливаются, будем заниматься подвеской. И я рекомендую вам всегда поступать подобным образом, чтобы по максимуму жидкости чтобы по максимуму старой жидкости отовсюду слилось. Машина все равно будет висеть. Заниматься подвеской и сливать масло можно одновременно. Как по мне, коробка уже шумит. Масло пока у нас сливается, займемся шаровыми наконечниками. Ну и заодно еще обслужим колодки, так как мы суппорт все равно будем снимать. И хозяин машины нам привез замечательную смазку для направляющих и для колодок. Я еще люблю, когда именно и шаровый, и наконечник вместе делается. У нас будет большой маневр для того, чтобы привод отвести. Короче, одни плюсы. На каких-то болтах превышен момент затяжки. Друзья, запасайтесь такими дисками, алюминиевой смазкой и обрабатывайте ступицы и диски. Как вот это вот на трассе менять на картах, я не представляю. Обязательно, да, в дождь пробиваешь колесо, это прям верняк. Все обязательно зачистим, смажем. Ну что, на стол распилим. Кажется, такой жестенький, он хорошенький. Сейчас пыльник скинем. Пыльники вот такие я не очень люблю, если честно. Они у нас жесткость теряют и перестают уплотнять. Ну, смазка вообще спеклась, смотрите. Ну, как бы не смазка уплотняет у нас, да? Я не профессионал в распиливании наконечников, поэтому сильно не пинайте. Есть профессионал, вот, например, Романов Антон, наш коллега, с ним общаемся, бывает, ссылка на его канал будет в описании, и там и ТикТок у него есть, и YouTube, он восстанавливает шаровые наконечники, все прикольно, посмотрите, вообще мне было интересно посмотреть, как это делается на профессиональном таком уровне, в принципе, ему там все ходит, и он еще стишки крутые пишет, за что ему огромный лайк. Надеюсь, он нас тоже как-нибудь пропиарит. Погнали пилить. Это было страшно и не очень красиво. Причем я такой идиот, я сначала начал вот так пилить. Я не знаю, как этот наконечник правильно будет распилить, чем они это делают так аккуратно. По идее бы, да, вот зад надо распиливать и шар с манжетом вытаскивать вниз, чтобы вот эта вот часть была неповрежденной. Но я решил своим путем пойти и распилил его спереди. Так, что мы здесь видим? Ни хрена мы здесь не видим, потому что я не там распилил. Ладно. Где пружина? Вон у нас пружина, которая давит. Так, сейчас я вытащу манжет. Угу. Такой обычный фторопластик. Конусный фторопластовая втулка, которая основную функцию трения на себя берет.
Что мы тут видим? Ничего не видим. И вот у нас вот так шар стоит, и вот этой пружиной шарик постоянно поддавливается. Пружина имеет свой ресурс. Хорошо было бы, если бы сзади был винт, да, которым мы пружину поджали бы сейчас, и все, второпласт бы сильнее вмялся, и никаких проблем. Но ко всему прочему, пружина имеет свой ресурс, второпласт вот здесь подтачивается, и я вижу износ, по-моему, небольшой на наконечнике. Да, вот когда пружина входит, вот здесь прям такая бороздка. То есть вот такой принцип. Ну, друзья, что получается, мне интересно, что получается, когда я его поджимаю рукой, и он начинает стучать. То есть я, по идее, пружиной сдавливаю еще сильнее манжет, то есть уплотняю, по идее, его, к пальцу поджимаю весь этот корпус, и у меня появляется люфт. Что в этот момент происходит? Второпласт по кругу у нас, получается, просто изнашивается. Сам второпласт бьется вот в этом корпусе. Я полагаю, что так. Я думаю, Антон Романов нам в комментарии оставит что-нибудь интересное по поводу того, откуда идет стук. Ну а мы продолжим ремонт. Сейчас снимаем шаровую и также посмотрим, что с ней случилось. Тоже на верстак будем смотреть. Шаровая, конечно, поинтереснее у нас изношена. Пыльник вот окончательно порвался при выпрессовке. Загляните внутрь, когда я буду раскачивать на люфт. То есть вода попала, стук есть, вода попала, смазку вымывает. Люблю неаккуратно пыльник снимать, потому что ему капец. Ладно. Так, палец, конечно, у нас в раковинах. Ага, цепляет. То есть тут палец на шаровой, конечно, изношен более явно. Ну, тут пружины уже нет, тут просто манжет, прорыв пыльника, попадание воды, ну и, соответственно, второпласт быстро стерся, вода с песком, естественно, неблагоприятная среда для металла с второпластом. Ну, мы пойдем все собирать, и не забывайте, что смета будет в конце. Так, рычаг у нас зачищен, колодки я более-менее обслужил, смазал направляющие, смазал нужные места у суппорта. Ну, подготовил все болты, все плоскости. Собираем. Плачущая масса. Мне так понравился этот мем. Посмотрите, она прям блюет и плачет. Короче, друзья, сейчас обязательно будет заказ на ряд, на работы, на детали, чтобы вы примерно, повторюсь, рассчитывали на что-то при подобных неисправностях. Ну, еще я хотел бы показать сейчас наконечники. Сейчас машинку поднимем, покажу, что люфтов нет в рулевой, как и не было, в принципе, до этого, якобы, но стуки были. То есть сейчас поднимем, покачаем, подавим, сдавим наконечники, если сможем, конечно. Да, ну и масло клиент свое привез, поэтому его в заказ на ряде не будет. Ни трансмиссию, ни моторная. Так, контрольная проверка, что ничто нигде не течет. И, как я обещал, качаем наконечник шаровую. Ну, ничего не прожимается. Ну, тут может быть просто другой тип наконечника без пружины. Но, я повторюсь, те, которые с пружинами, вот именно те, которые мы сняли, они, конечно, требуют замены, потому что они просто тупо стучали. Не бесконечные, все равно пружина поджимает манжет. Друзья, на этом у меня все. Я благодарю за внимание. Буду безгранично благодарен, если вы не забудете подписаться на канал, поставить лайк. Пока.